Ну что ты плачешь? А Валь? Ну что ты плачешь? Ну Бог накажет ее, Шелиху эту. И Женьку его, ее, что убил нашего друга Тараса. И что к нам представил, что мы ее водой заливаем. Накажет Бог. Что она нас идиотами считает. Ее все знают, что вода заливает ее каждый, когда дождь идет. Так? А? Да. А? Да. Все знают, что дождь идет, ее заливает. Она хотела с нас деньги, с меня взяла 7 тысяч. Подавись. Вообще ужас, без суда. 7 тысяч забрали. Подавится пусть. Ну, поголодаем, ничего, голодаем из-за тварей. Сволочи. Мрази. Просто мрази. Они люди сейчас пошли. Ладно, выживи, малюшка. Моя девочка. Сегодня день рождения у тебя. Славненько. 23 августа. 63 годика, Ваненький, маленький мой. Женушки. Девочки, подарочек. Шоколад. Все, ну не плачь. Ну ладно. Обидно. Обидно? Ну, обидно. Ну, обидно. Пусть видят, сволочи, как доводят людей, подонки. Такие соседи. Отца мать убили, довели. Всех. И сейчас жену доводят. Подонки, мрази. Деревенские дураки, блядь, уёбываете свою, блядь. Откуда они приперлись? С того края. Они говорят, там все дураки. Репинские. Вот они тут под окнами по утрам орут. Корову выгоняли там в Репине. Вот они орут. Больные люди, дураки. Достали, блядь. Ни с того, ни с сего. Не мешаем, живем, радуемся с Валей. Достали нас. Злодеи. Кончено.